Так, быстрое включение. Небольшая получается покатушка на мопеде по лесу до речки и обратно. В съемках 4К, чисто такой испытательный вариант. Единственное, что не широкоформатная. Посмотрим, что будет по качеству. Говорю быстро, очень сильно хавают комары. В лесу стою. Так, поехали. Опа. Так, единственное, что еще камеру сложно выставить правильно. Под каким углом снимать, чтобы не высоко было, чтобы не низко. Тут же тоже кланяешься. Тяжелые условия как и для мопеда, так и для меня, так и для камеры. Для мопеда это постоянное сцепление, для камеры это постоянные перепады то света, то тени. Для меня это неровная дорога. Ну и все остальное перед этим сказанное. Так. На машине сюда еще кто-то ездит. Ё-моё, как колбасит. Я надеюсь, стабилизация там работает. Так, что здесь у нас? Речка. Так, немного хороших новостей. Сейчас друг подкатит. Тоже на мопеде. Вот, нашел время, чтобы покататься. Сейчас он сюда подкатит, мы пока проедемся, наверное, над речкой и заедем немного в песочек. Единственное, что здесь трясет сильно на камнях. Наверное, поедем сразу наверх на песок, там хоть и так трясет. Там уже стабилизация просто тупо не справляется. Грязи. Так. Но туда я заезжать не хочу. Это будет слишком. Я думаю, объедем. Лишь бы еще цепь не упала. Так, ну тут проехать, я думаю, можно будет. Или нет? Замылило колесо. Замылило колесо и немного встали, вот видно. Так, ладно.
поедем в песок. Потом еще мопед найти. Как же колбасит-то, ё-моё. Я тапочки тут оставлю. Потом заберем. Ой, а вот здесь уже можно застрять. Все. Стоит. Фух. Ай! Песок печет. Сейчас я камеру сниму. Вот так вот. Какой же горячий песок-то без тапок. Что у нас тут? Тут немного проехал. Не, дальше не буду. Едет. Чил. Так, надо надеть тапочки. И уезжать отсюда. Едем на речку, на карьер. Там немножко искупаемся. Как же колбасит-то, ё-моё.
Так, колбасить не сладко. Фу, как же в теньке хорошо-то. Солнце палит, вообще невозможно. Так, ну на этом все. Здесь мы закончим видео, мы поедем чуть-чуть дальше. Всем пока.